Всем привет! Я уже сходила в душ, немножко накрасилась. В общем, привела себя в порядок. Жду курьера. Должен приехать минут, наверное, уже через 20. Вообще было через 40, но уже минут 20 прошло после того момента. Вот, я позавтракала в обед. Ну, как всегда, все. Сейчас 1:30. Вот, жду курьера и приступаю к своему камину. Уже можно прямо говорить. Вот, сегодня буду доделывать все мелочи, которые у меня остались, и приступлю к окрашиванию. Надеюсь, сегодня у меня дойдет до этого, что я начну его красить. Вот. Потому что мелочей кажется, что быстро-быстро, на самом деле это все не так уж быстро. Так как мне еще выжигать нужно будет 2 небольшие части, и там по бокам еще, ну, в общем, мелочи. Но это тоже занимает много времени. Поэтому начну.
вспомнила, что у нас нет ничего на ужин, и начала готовить. Разморозила мясо, порезала на кусочки, замариновала его, сложила уже, в чем буду готовить, и накрыла фольгой. Сейчас немножко помаринуется, часа полтора еще. И потом поставлю готовить. Так, вроде бы все, больше мне ничего не надо. Я сейчас собираюсь подготовить все для окрашивания своего камина. У меня тут, как обычно, бардак. Сейчас в таком разобранном виде все. Сейчас вот это все приберу, ковер закину. Постелить что-то нужно будет, чтобы не заляпать. И буду разводить краску. Камин у меня в разобранном виде. Вообще я его хочу скрепить максимально так, чтобы его можно было разбирать. Чтобы хранить можно было в подвале. Вот, поэтому я его не склеиваю и как-то так пытаюсь его равнять, цеплять, чтобы смотреть, как он будет смотреться в окончательном варианте. Я решила все оставить для завтра. Пыталась цвет развести, который мне нужен. Вот такой вот получился. На камере он какой-то другой. В общем, он немного такой какой-то сиреневый, что ли. Мне не понравилось. У меня закончился красный колер. Завтра поеду за ним. Сегодня уже не буду ничего делать. Раз уж мне не нравится, лучше оставить. Вот. Немного подрастроилась, конечно. Что полдня пропадет. Ну, как полдня? 5 часов. Вот. Но все равно могла бы покрасить хоть что-то. Но раз не нравится, то лучше не делать. Буду убирать сейчас все. У нас уже 10 часов вечера. Я ничего не снимала. Мы сходили в магазин. Купили творог, кефир, шоколадку. Вот. Вернулись домой, попили чай. Сейчас будем ложиться спать уже. Ну, как спать? Ой, сейчас, как всегда, сначала в сотки полазить. Я думаю, у всех так перед сном. И где-то час пройдет, это точно. Вот, поэтому обсудила я цвет камина с Данилом. Я что-то склоняюсь, что нужно его сделать белым и серым сделать полосочки. Я его так быстрее закончу, и ничего не нужно будет
смешивать. Потому что тот цвет, который я смешала, он, во-первых, меня не удовлетворяет, а во-вторых, там его не так много, и второй раз такой же я навряд ли смогу сделать. Поэтому будет белый, скорее всего. Я завтра, наверное, поеду на базар и куплю побольше белой краски. Попробую той, которая у меня сейчас есть. Если она будет перекрывать с первого раза, то и такую же куплю. Потому что я половину истратила на то, чтобы сделать цвет. И половина у меня осталась. Но его на все не хватит. Поэтому завтра попробую, как он ляжет. И если мне понравится, куплю такую же краску. Ладно, всем спокойной ночи. Встретимся с вами завтра.